Всем привет, ребята! Вы на канале Лапша Арт. Я Лапша. Посмотрите, каких милых мышей мы нашли на площадке. Просто гуляли с сестрой. И вот что мы нашли. Сейчас еще покажу. Вот еще возле качельки милашка. И сейчас еще покажу. Вот, под лавкой. Сейчас. Вот тут рядом моя сестра и мама. Гладит его. Вот такая милашка. Посмотрите, какие они милые, ребята. Они боятся сами. Смотри, отскакивают. Да, они боятся. Где-то, возможно, тут их нора есть. Да. Это реально очень милые животные. Да. Какие-то мышки или тушканчики. Сейчас я вам... Вот тут где-то... Да. Надо не наступить на них. Сейчас. Очень... Ребята, вот тот, который был в траве, он где-то там погнал. Вон он. И вот тот, который кушал что-то возле качельки. Вот такой. Я его заметила. Это очень милые пусики. Моя сестра заметила их. Вот она, кстати. Я не буду ее показывать. Вот я. Очень милые тушканчики. Тушеные тушканчики. Я тоже хочу к нему прикоснуться. Он очень классный. Все, Настя. Это такая милота. Ой, ребят, всем пока. Вы были на канале Лапша Арт. Пусик, пусик.